Всем здравствуйте, в эфире Барбоскин Ньюс. Сегодня какие-то дети поругались и разломали квартиру. Их родители заставили делать ремонт. И вместо ремонта они сделали ядерный реактор, из-за которого их квартира взорвалась. Их родители посадили за то, что они не следят за своими детьми, а детей по причине того, что их родители в тюрьме отправили в интернат. Спасибо за просмотр этих новостей, не забывайте подписываться, ставить лайки, а также переходите на мой телеграм-канал по QR-коду на экране. Всем пока!